Ветер любви. На глазурном берегу ветер теребит листву, гладь воды колышет он, явно ветерок влюблен. Эту страсть нельзя унять. Ветер вышел погулять, вдруг затихнет на мгновение. Так и жди другого рвения. Разгулялся ветер сильно, дует в душу так обильно. Кто же сдержит сей порыв, коль в душе огромный взрыв? Нет тех сил, чтобы ослабить, разлюбить нельзя заставить. Каждый раз другие чувства. Ветер дует так искусно, слева, справа, потом в грудь. Хочется любви вдохнуть, так, чтоб счастье не кончалось. Нам бы нежности, хоть малость. Где ж ты, милый ветерок, чувств невиданных поток, чтобы это навсегда, без любви никак нельзя. Ветер счастья и любви, просим, просим, помоги. Ты раздуй желанный пыл, чтоб было, не забыл. Пусть же дует ветерок, ты любимый мой цветок. Стих был написан 4 октября 2021 года.